Смотрите, самый простой путь, но мы выбрали сложный. Сейчас мы на верхушке. Вот кто скажет, что были внизу самом, а сейчас на самой верхушке стоим. Сейчас покажу вам, какой вид снизу вверх. Это 60 метров. Мы снизу вон оттуда, вот так вот сбирались и на верхушку. Посмотрите, обрыв вниз. Ой, забери ягодки. Да. И пакетик. Пакетик позже. Пап, сфоткай меня на обрыве. Вот такие ягодками питаемся. Сейчас, подожди. Красота какая.